А ми повертаємося до нашої розмови із президентом Центру економічного розвитку Олександром Пасхавером. Пане Олександре, ми вже почали говорити про підписання Асоціації тому вигляді, як це є. Ви сказали, що Кремль відчуває, що ми відриваємося. Від руского міра. Да. Це лише ідеологічні суперечки. Проблема в тому, що душею ми вже не з ними. Чи все ж таки тут більше економіки і суворого такого економічного розрахунку? Все ж таки. Я думаю, економіка стоїть навіть не на другому місці. Економіка важна, дуже важна, тим більше Путін, чоловік комерційний і його собственні інтереси і в тому числі інтереси. Его круга для него очень важны, и они тоже могут пострадать. Но это даже не второе место. Первое место это, несомненно, то, что вы называете идеологическими, я бы назвал это геополитическими. То есть Украина разваливает э, империю, э, о котором он может мечтать. И это главное. И поэтому э, его действия несопоставимы со значимостью этого документа. Я уже говорил, что это последний бублик. Uh -huh. э, и это э, действие именно э, связано с развалом империи. То есть мы есть специальные исследования, которые показывают, что это исследование социологов, которые показывают, что если Беларусь и Россия остаются в этом старом евразийском мире, то Украина уже вот по своим, по всем параметрам э, ну, политическим, политическим, да, уходит от них на протяжении последних 15 лет и находится в границах уже европе... извините, не в границах, а вблизи границ европейского mm -hmm. мира. Это, это специальные исследования, количественные исследования, такие доказательные исследования. И это как раз показывает, что вот ощущение Путиным, что мы уже очень близко от того, что мы оторвемся от них, и вызвало все наши дальнейшие. Ну, Конфлікти, ну тобто, те, що Ваші Кремль приїде. не сприває не сприймає цей рух, ми вже зрозуміли. А самі українці, зокрема ті, хто живе на сході нашої держави, як вони сприймуть рух подалі від Росії, і зокрема ось цього Ну, поніматі. можем говорить об этом очень раз на разнообразных языках то есть разными терминами я хотел бы сказать что то что произошло с нами сейчас этот Майдан это тоже между прочим чувствительность самого Путина это революция это запоздавшаяся на 200 лет европейская буржуазная революция вот так я могу ее характеризовать по определенным терминах можно и другие взять и это тоже чувствует Путин и то, что мы отличаемся от э, России, то, что мы можем, например, изгнать э, э, заворовавшуюся власть, это тоже очень опасно для Путина. Это опасно, это, я только что говорил о том, что это может развалить его имперские мечты, уничтожить, но это опасно просто для его власти, потому что это может быть очень хорошим. Знаете, революция заразна, это известно. Другое дело, что э, вот революция... Э, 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 революция имеет... Это трагедия, то, что происходит. Но всякая революция обычно трагедия. Но революция, особенно европейские революции, очень характерны для них были и контрреволюционные мятежи, и э, как-то завоевания, то есть внешняя, внешняя агрессия. Но а... Мы идем по историческому сценарию. Это очень, очень похоже на сценарий европейской революции. Поэтому, когда вы спрашиваете о Востоке, я могу сказать, Восток консервативен, угу. как консервативная Россия. И в этом смысле на Востоке есть достаточно людей, не большинство, но достаточно людей, которые имеют вот эти консервативные интересы. И мы по такому же революционному сценарию получили свою трагедию что мы имеем сейчас в нашей стране. Если процитировать вас, а вы сказали, система построена так, что у нас происходит отрицательный отбор в чиновничестве. Это, наверное, одна из причин того, что, что происходит. Ну, что такое отрицательный отбор, давайте скажем. Значит, нормальный отбор, это когда лучшие, наиболее эффективные, ну, как в частном бизнесе, они растут. Как и в природе, в принципе. Ну, как и в природе, самые сильные, да, кушают слабо. Так вот, лучшие растут. Отрицательный отбор, это значит, что мы Отбрасываем этих лучших в пользу своих, которые позволяют э, лучше наладить э, коррупционный процесс. И вот на протяжении 23 лет это делалось и в советское время, но я бы сейчас сказал, что нынешняя бюрократия хуже постсоветской, и это... именно потому что уже два десятилетия идет отрицательный отбор целенаправленный, э, и эта бюрократия сумела ухудшить, а не улучшить нашу государственную систему, которая теперь вся э, построена именно под коррупцию. То есть законы, все организации, процедуры настроены под коррупцию. И когда э, там вы упомянули, что президент планирует 60 реформ, я бы сказал так, вопрос не в количестве. Надо менять всю систему все законы, все процедуры и все организации. То есть это грандиозный процесс. Конечно, он не может идти одновременно, и это так невозможно сделать. Но задачу надо понимать. И начинать надо с обновления бюрократии. Потому что, как вы правильно сказали, все это делают люди. Что такое государство? Государство ⁇ это бюрократия. У нинішніх умовах, от якраз продовжується цю, цю тему, згідно рішення РНБО, уряд повинен поінформувати про стан переведення національної економіки на функціонування в умовах особливого періоду. Що це буде означати на практиці? і Чи це на часі? Як вважаєте? ну ви знаєте, що я би сказав, що цей особливий період? Ну, это термин просто, но если мы возьмем это как метафору, то есть просто как, как бытовое определение... У нас Тут даже да, метафора, это особый период, по-видимому, будет длиться бесконечно долго. То есть мы... Получили очень сильного противника, и мы должны научиться жить в этих, в этих условиях. Я хочу вам сказать, что более зрелые государства, у которых история, память на историю лучше, как только они получали свою ну, государственность, они сразу начинали строить самодостаточный оборонно-промышленный комплекс и самодостаточную армию. Мы 23 года носились с идеей, что нам никто не противостоит для нас никто не опасен. Это, это и было, было... того время одним из лозунгов гасл «Украина – мирная страна, где нет и не будет войны». Раз... Украина, может, и мирная страна. Это но... и было гаслом, которое помогло определенному политику. Я встречу. должен признаться, что я считал, вот, надо прямо сказать, что я считал, что Россия не может воевать с Украиной. И я был абсолютно неправ. Это была близорукость, которую я разделял со всеми моими Власне, соотечественниками. вся так вважала, например. Все, значит, страны более зрелые делают сразу, как только имеют возможность, начинают строить самодостаточные э, э, вооруженные силы и самодостаточные оборонно-промышленные Как раз политику. Давайте так вот посмотреть. нет особого периода. Вот теперь мы будем так жить всегда. Я не знаю навіть вважати це позитивною заявою чи обнадійливою, але давайте більше про безпекову політику. Є така сентенція, що Україна мала стати мостом, а стала форпостом між Європою та Росією. А це було мені між... ідея, що ми мост. Я думаю, что само, само сам термин мост, вот вы только что сказали, это тоже метафора. Э, Какая-то странное у нас положение, чтобы нам должны ездить туда-сюда. Это мне для меня непонятная история. Значит, мы э, э, должны быть самостоятельным субъектом, и в этом качестве ничьим не мостом. А У нас должна быть позиция, которая вот между между находиться всегда невыгодно и неэффективно это всегда свидетельство слабости. Мы должны были выбрать позицию. И я думаю, что мы сейчас ее выбрали благодаря э, президенту Путину. Mm -hmm. И я э, твердо считаю, что когда все будет у нас хорошо, мы станем европейской страной, станем членом НАТО, то мы когда-нибудь поставим памятник президенту Путину, как человек, внесший выдающийся вклад в осознание нами своего места, и с превращения нас из виртуального государства в реальное. і про інших видатних політиків. Один азійський відомий реформатор Лі Кван Юмін сказав, що генпрокурору треба посадити трьох своїх найближчих друзів. І тоді, начебто, все почне добре працювати. Ну, так і зробив, кстати. Просто для того, щоб політика, для того, щоб Значит, реформи, тим дешевле, чим більше власті довіряють населення. Але ж довіра, ну ми знаємо, яка Поэтому... довіра. Тому це те, то, що сказав Лі Кван Юмін, це просто один із путей завоювати довіру. когда ты решительно э, действуешь, невзирая на дружбу и родственные связи. Ну вот, это он просто сказал, и он так и сделал. Ну, мы продолжим да. с вами анализировать резных политики. Вот э, наша влада, которая есть сейчас, действующая, э, у нее есть инстинкт самозабережения, который был или не был у пана Януковича? Все же таки, э, э, Господин все как раз был плохой инстинкт э, э, самосохранения. У сучасної влади є? Думаю, что лучше значительно. Но я бы назвал это не инстинктом, как меня, а социальным чувством. Я, когда говорил о команде Януковича, когда они только пришли к власти, я сказал, что это менеджеры среднего звена, и как менеджеры, возможно, они неплохие, но у них полностью отсутствует социальное чувство. А это в, когда ты управляешь государством, это тебе не завод, социальное чувство является главным. Потому что нет хозяйственных решений на уровне государства. Всякое решение на уровне государства есть решение социальное. И потому янукович проиграл, что у него такого чувства не было. Перебор был. Был перебор в его личных интересах и так далее. У, конечно, у Порошенко и Оценюка это даже сравнить невозможно. По многим параметрам, но в том числе, конечно, и по социальному чувству. Это люди, это политики настоящие, с очень остро, ярко выраженным социальным чувством. Думаю, что и если в ваших терминах выразится то чувство самосохранения, это, это, это синонимы. У них тоже достаточно... Э, Будем следовать, Я, да. кстати, все это будет Дякую, пан Александр, за ваши комментарии. Хорошего вам дня и мирного неба. Спасибо.